Ты, ну давай step. <brown noise> Что, вообще не страшно? <Algun> без маски страшнее. Сегодня же Хэллоуин. Это день, когда все одевают страшные костюмы. Настя! День, когда все надевают страшные костюмы, это выпускной в одиннадцатом классе. Нет, ты не понимаешь. Хэллоуин это известный праздник. Все пугают друг друга. Жаль, не макони, конечно. Он бы тебя напугал, как следует. Виталик, представляешь, сегодня в подъезде нашел разорванную грипп какой-то дурак выкинул, а я склеил. Вот тебе на машину. Karaoke. Молодец, папа. Так, все, мне уже пора в парк. Каждую минуту в мире 65 тысяч стюардов занимаются сексом. Я уже хочу как-то поучаствовать в этой статистике. Дай пройти для участия в статистике. Папа! Настя, ну... Получилось. А можно с тобой покуражиться? Меня зовут... Короче, Почему гарбуз? Не понял. А что вы все с гарбузами? Вы все тут вегетарианцы? Нет, сегодня Хэллоуин, и тыква – это символ Хэллоуина. Сегодня у нас в клубе будет тематическая вечеринка. Если хочешь потусить – приходи. Только обязательно один что-нибудь ужасное. Шо? Все, я тебя жду. О, что-нибудь ужасное. Засыпись, без... переодеваться не надо. що мені надіють? Настя, давай поможи мені. Щоб я був на вечіринці саме красивий. Хорошо, тільки я пойду з тобою. Ну, ладно, підемо вдвою. Тільки, та не щоб всі тілочки були моїми, ти приманиш всіх їхніх парнів до себе. Хоча <вздарк veure> кого я обманюю? Просто посидиш, посьорбаєш мохіток. Що мені надіть? Ну, у тебя должен быть костюм кого-нибудь страшного. Страшного? Я к мама, когда я за собой посуду не помыл. Не, ну не настолько страшного. Я предлагаю костюм зомби. Зомби. Вони едят мозги. Я тогда не смогу подкатить до блондина. Тогда Шрек. Ты, Горсетик, включай. У нас дома столько зеленки О! А может костюм змея-искусителя? А что? Буду іскусати тюлиці. Ну шо, Евгенівна, як тобі мій костюм на Хеллоуін? Богдановна, сколько я тебе могу говорити, що на Хеллоуін треба ходити в красивому нарадному костюмі, а не в повсіднєвному, що ти в собі сходиш кожен день. На чем у тебя нос держится? Да, да, с Что, <свят> ты не проходишь? Так, ты горцетик, ключей, ты знаешь, кого ты не пропускаешь? Буквально один телефонный звонок, и уже через 15 минут тут будет пицца. <свят> я тебе сейчас тыку на голову надену. Все. Виталик, может лучше домой пойдем? Так, Настя, да, спокойно. Сейчас я все решу. Все такое, все такое. <реш> так настя, приста, инсунитю, ровно в двенадцать ця тиква превратиться в ньюто мимо бачу <реш> на держи. я на уходу.

ну, в тебе точно что-то с головой не в порядке. Нормально кость. то <реку> А можно с тобой покуразиться? Меня зовут Виталик, а тебя я… Угостишь коктейлем? Скажу. Так ти звідно. Ти значить сама можеш собі зів'я сварити. Ой, ну і Тож, привратили б мене в забу, при би потім із катюльку, яка б мене поцілувала. А ще безплатно забу ніхто цілувати не буде. а можно с тобой ей покуражиться? не, не звони, Талика, ты как? Давай, скажи, чтобы я не угадывал. Чертенок. О, чертянок. Если в аду такие чертята, то кипящую смолу можно и потерпеть. Так а ты что сюда? Поезд ты пришла, чешу? Нет, вообще-то. Так она что ты тогда с собой такую здоровую вилку взяла? а можно тебе упасть на хвост. Ну и ладно, мы не так дадим. Right. Виталик? Наташа? И ты тут? Как ты меня узнала? Ну только ты мог так вырядиться. <свистит> а что ты такая грустная? Все, кто-то одел такое самое платье, как и ты. Да столкнулась в туалете с одной. Все настроение испортила. Да, вот это и страшило, кстати. Так ты же не страшила. Ты Настя. Спасибо. Наташа? Так это ты была в туалете? Прости. Настя? Потому я тебя в маске не узнала даже. Это ты меня прости, я тебя случайно в туалете толкнула. <реш> ну, ты тоже меня извини. Это я случайно с горяча тебе жидкое мыло в сумочку налила. Так он надо все, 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 все забыли. Давай ты лучше танцует. Давайте! Кстати, вы идеальная пара для Хлоида. Красавица и чудовище. <реш> Хотя, кто из вас тут, надо разобраться. Ну, в ще трошки, то можна буде йти на Богдан у Богдановна, какой-то криве получається. Так бо, бо не рипайся, Євгенівна, я ж з тебе вирізаю. А? Оп, оп. Ну і тиква Я, ты, ты. Виталик, вот ты где. Тамара? Так их ты меня узнала? Только ты мог так вырядиться. Так а что ты тут делаешь? Ты что тут на секретном <сих> задании, да? Нет, Виталик, сегодня я здесь только ради тебя. Ты мне очень понравился, и я не хочу тебя терять. Я знаю, ты непростой парень, и у тебя много девушек. Но я готова побороться с тебя. Что? И это тебе. Это за Томерские мои любимые новые вынужденные Ток-То-Морел. Я не могу их взять, потому что если принимаются такие дорогие подарки, то все обязывают к чему-то серьезным. нет. Кстати, что это за две курицы с тобой, а? Сестра mm -hmm. и, и, и подруга. Да. Mm -hmm. Смотри мне, а то я за тебя любую порву, понял? Понял. Ну а сейчас немного передохнем. и Я объявляю белый танец. Девушки приглашают парней. Виталик, потанцуем. Давай, в другой раз. Кстати, в Настя? Его вообще мы не попора домой. Ты здесь, как бы, мама. А пока, пока И все равно ты будешь мой. Настя, ты да? Эй, в чем дело? Я? Ты что такое? Я сестру ищу. Вот и все. Настя, что за разврат? Ты знаешь, что бы бы папа, если бы знал, что ты потерялась, а? Знаю. Папа? А что ты тут делаешь? Да вот пришел присмотреть за вами. Понятно. Присупелый салатюлочек, да? Эй, слушай ты! Отстань от меня! Ну за мной! Ура, ну, рухать моей сестре. Ну, руки ручить моей дочери. Я тебе сейчас все волосы из носа по А я тебе обратно их засуну. Я <реш> работать профессионал. <реш> Ой, боже, Вчора ну і погуляли, ну. Вот ти вчора а... ведьма була. Ну і ну, що? Mm -hmm. Я тебе просимо. Давай вызовем такси. А ты сказала, я за рулем, Leonard... <з baraha> и с пятого этажа на венике улетела. Не понял, это что за приколы. Я сейчас в чём упрю, не игра в свою руку. Или плохо слышал, а? Или тебе нужны проблемы. Все. Вот так. Виталик, ты что, ревнуешь? Да Чуть ты сразу ревнуешь. Просто мне не нравится, когда тебе трогают другие парни. Так, все, идем домой. Ну, я хочу еще повеселиться. Я хочу! Веселиться будем завтра в караоке, а сейчас домой. Так, но ну, ногами и там тихийся перебирайте, чтобы мама не проснулась. Так она не услышит, она в своей комнате. Да конечно. Ты весь плохо знаешь мою маму. В ней як у лету тему. Тихо! А то, если мама проснется, то будем стоять уже на гречке и смеяться. костюм а, это еще что вот в прошлом году у меня был костюм помнишь видео как панду на переезде поездом сбил ну так это был я в костюме панды. чувак угадай кто был в костюме поезда Вы что злякались? Так и же Ну, молодец, Марина. У меня даже на груди волосы посидели. И у меня. Молодец, мама. Давай, стирай мои шорты. Надеюсь, до утра высохнуть. Ничего, так. Не повезло, це когда на Хэллоуин ти знакомишся з тілечкою в костюмі відьми, а наутро без макіяжа вона ще страшне.